Если добродетель естественным образом есть здравие души, то недугом души будут уже страсти, нечто случайное, прившедшее в естество души и выводящее ее из собственного здравия. А из сего явствует, что здравие предшествует в естестве случайному недугу. Если же это действительно так, что и справедливо, то значит уже, что добродетель естественным образом бывает в душе, случайное же вне естества души.